Ребятки, привет! Приехали мы на речку, на Мезу. Почти в ее верховье. Сегодня пройдем с семьей, все вчетвером. Небольшой участок, 8,5 километров. Все, байдарки собраны, выдвигаемся. И несмотря на то, что я сам хожу на байдарке уже 8 лет, но вот так с семьей, всем вместе, мы выбрались впервые. Байдарка Тайга от Вольного ветра очень удобна для новичков. Сидишь в ней высоко, байдарка остойчива, управлять ей могут даже самые юные гребцы. Все будут чувствовать себя в комфорте и удобстве. Это такое, как порог был. Интересное место. Так, преодолевая изгибы реки и препятствия, порхая веслами, мы прошли половину дистанции. Впереди нас ждал привал и обед. Нет? Я то я обсчитаюсь. По 2 каждому. Вот такой вот у нас обед из бутиков. Речка Меза. Верховье ее. Так, отдохнув и перекусив на берегу, набравшись сил, мы выдвинулись дальше. Как говорится, опыт – дело наживное, и мы со Степашкой уже еле поспевали за нашими новоиспеченными гребцами. Все у них получалось, смотреть на них было одно удовольствие.